наш дурак снова ум напряг. А и было того ума невеликие закрома. Думал-думал, ничего не надумал. Свистнул псов ораву и к еге в дубраву. Увидала та генерала, сиганула аж до Урала. Да, помнилась и вернулась, как бы хуже не обернулась. Баба-яга. Ты чего это не в себе? Вон и прыщик на губе. Ой, растратишь ты здоровье в политической борьбе. Спробуй заячий помет. Он ядреный, он проймет. И куды целебней меду, хоть по вкусу и не мед. Он на вкус хотя и крут, и с него бывало мрут, но какие выживают, те до старости живут. Генерал. Ты мне, бабка, не крути. Ты изыскивай пути. Ты придумай, как Федота до могилы довести. Сколь не билась ты, яга, а не вышла нифига. Раздобыл Федот оленя драгоценные рога. Ты башку себе продуй, да потщательней колдуй. Наш стрелец, как оказалось, не такой уж обалдуй. Баба-яга. Вообще-то я хитра в смысле подлости нутра. Да чего это мне сегодня не колдуется с утра? Все и колет, и болит, и в груди огнем палит. Я давно подозреваю у себя энцефалит. Ой, чего-то худо мне. Слышь, как хрумкает в спине. Словом, раз такое дело, я вообще на бюллетне. Генерал. Захворала, не беда. Съешь лягушку из пруда. Нет надежнее медицины, чем природная среда. Ты морочить мне мозги даже думать не моги. Лучше всю свою подлючись, на работу напряги. А полезешь на рожон, выну саблю из ножен. Ты хотя мне и подруга, но порядок быть должен.